Для государственного сектора все-таки люди – это не клиенты, которые приходят за получением той или иной услуги. Это посетители. А это две разные концепции – клиент и посетитель. Само название проекта говорит о том, что мы работаем в сфере реформы акта гражданского состояния. Это означает, что нам нужна, как и любого проекта по развитию, нам нужна доказательная база. Результаты любого исследования нам дают ясную картину, какая ситуация и какие меры мы можем принять с нашими партнерами. Я вам приведу пример, связанный с нерегистрацией. Дети с инвалидностью, их предпочитают не регистрировать. Причина – не регистрировать рождение этих детей. Академия трех медведей запускает новый цикл подкастов «Боедонист. Нужно знать», посвященный реформе в области регистрации актов гражданского состояния. Проще говоря, реформе ЗАГСов. Насколько важно своевременно получать документы на себя и на своего ребенка? Что может препятствовать в регистрации актов гражданского состояния? И как это все решать? Все это мы будем обсуждать в нашем цикле, который подготовлен в рамках проекта программы развития ООН «Реформа системы регистрации актов гражданского состояния в Республике Таджикистан». Исследовательский центр «Зеркало Аналитикс» в рамках проекта ПРООН провел этнографическое исследование. Что показало оно, мы сегодня обсудим совместно с главой центра, социологом Гульнорой Бекназаровой. Здравствуйте. И менеджером проекта Зульфикаром Замоновым. Для начала, не углубляясь, что представляет из себя этнографическое исследование и поведенческие интервенции для регистрации актов гражданского состояния. Я выговорила название исследования. Так, для чего оно вообще? Для того, чтобы в целом, если сказать, для того, чтобы понять ситуацию. Потому что есть разные подходы, разные инструменты, разные методы для изучения того или иного вопроса. Когда говорят 20% россиян или, я не знаю, таджикистанцев согласны с этим, 40% американцев не согласны с этим, то речь идет об опросах. Но опросы, они дают только лишь ситуацию в цифрах, в факты. А что стоит за этими цифрами? Это дают другие инструменты. И этими другими инструментами мы и проводили это исследование. Теперь, что касается поведенческих интервенций, это мы пытались, внедрив опытным путем пару моделей на уровне джамуатов и на уровне, в сообществах имеется в виду, и на уровне госинститута мы пытались посмотреть, могут ли какие-то небольшие действия привести к изменению, равно улучшению ситуации по своевременной регистрации рождения детей. Если коротко и в двух словах, но я так думаю, дальше мы подробнее будем говорить на эту тему. А для чего оно в рамках проекта реформы нужно было? Само название проекта говорит о том, что мы работаем в сфере реформы акта гражданского состояния. Это означает, что нам нужна, как и любого проекта по развитию, нам нужна доказательная база. Результаты любого исследования нам дают ясную картину, какая ситуация и какие меры мы можем принять с нашими партнерами. Дело в том, что как раз о котором исследовании идет речь, оно не было проведено программой развития ООН или проектом, это совместное исследование при поддержке, очень важно отметить, при поддержке самого Министерства юстиции, потому что Министерство юстиции само напрямую заинтересовано для того, чтобы определить ситуацию и какие меры вместе с партнерами необходимо принять для того, чтобы исключить все те сложности, которые есть, связанные с несвоевременной регистрацией рождения. То есть мы говорим о рождении, почему? Потому что это самый популярный вид
услуг среди населения, в частности в сельской части нашей страны, так как регистрацию, данную услугу осуществляет не только уполномоченный орган на районном и уровне городов, это ЗАГСы, так мы их называем, да, или отделы записи актов гражданского состояния, но также джаматы, которые не имеют административного подчинения самой системе, они подчиняются местным органам власти, и большая часть регистрации, это более 60%, осуществляется на уровне джаматов. Тем не менее, несмотря на то, что мы не работаем непосредственно с джаматами, мы подумали о том, что это исследование нам поможет выявить те вопросы, где мы, учитывая потенциал самой структуры, самого министерства и те реформы, которые сейчас происходят в сфере госуслуг, мы подумали, что мы сможем найти возможность именно связать все эти инициативы и попробовать пересмотреть вопросы, которые, скажем так, помочь решить те проблемы, которые существуют сейчас на уровне сельского населения. Понятно, что значит этнографическое, что такое поведенческое, что такое интервенция, да, и какие методы есть. Поведенческие интервенции – это та концепция, которая идет вразрез с представлением о том, что человек рационален вообще. То есть декартовский субъект, который рационально действует, вот, чем больше он знает, тем более рационально он действует и так далее, его здесь нет. На человека оказывает большое влияние его социальное окружение, его представление о том, об окружающем мире и о нем самом, оно формируется под влиянием множества факторов, в том числе и одним из значимых факторов является то, в каком социальном окружении он живет, в какой семье он рос. Это первичная социализация. Какие там были привычки, какова там была культура обращения с документами и так далее. Это первый момент, который необходимо принимать во внимание. Второй момент, он заключается в том, что поведенческие интервенции, если очень просто, это каким образом можно сподвигнуть человека делать необходимые действия, но при этом не делая очень больших каких-то логически связанных операций. Ну, например, ставить полезную еду, то, о чем я говорила, на уровне глаз или вот в просматриваемом пространстве, да, вот. И тогда выше вероятность того, что не будут есть неполезную пищу. И, как я уже говорила, бизнес, он активно использует те или иные элементы поведенческих интервенций, мотивируя или вовлекая людей в потребление их продуктов или услуг. И здесь они уже не полагаются вот на такие вещи: информирован, да, значит, он будет там действовать и так далее. Нет, информирован – это полбеды или полдела, а дальше нужно, чтобы он проникся этой услугой, понял ее необходимость и вот ею пользовался. Что касается госуслуг, вот здесь-то как раз-таки и фишка заключалась в том, как это можно будет использовать, потому что для государственного сектора все-таки люди – это не клиенты, которые приходят за получением той или иной услуги. Это посетители. А это две разные концепции – клиент и посетитель. Да? Вот, и мы думали о том, каким образом можно будет повлиять на то, чтобы выросла своевременность регистрации рождения. Мы понимали, что это необходимо делать с двух сторон. Ну, вот как спрос и предложение, да? Предложение это на уровне институтов, джамуатов, да? И здесь сложность, та, о котором уже упоминал Зульфикор, она заключается в том, что джамуат
Не подчиняется непосредственно Минюсту, да? Он вообще ему не подчиняется, вот, а взаимодействует он с ЗАГСом. Вот. И вот как ухитриться и здесь придумать какую-то схему, которая позволила бы на уровне предложения как-то изменить картину существующую, учитывая свои сложности. Каким образом вот теперь со стороны спроса, как подтолкнуть людей к тому, чтобы они своевременно регистрировали. Вот эти два значимых вопроса для нас были, с которыми мы, я прям не могу сказать, прям с оглушительным успехом справились, но справились. На наш взгляд, результаты, это, конечно, предварительные результаты, демонстрирующие повышение своевременности регистрации рождения, они позволяют говорить о том, что можно делать определенные шаги в этом направлении и нужно делать. Тем более, что Министерство юстиции как субъект, они весьма заинтересованы в этом. Я понимаю, как можно уговорить госструктуру работать, да, там, или пряником, или кнутом, как с населением. Какая здесь модель была выработана? Ну, значит, предложена. Предложена. Как я уже говорила, вот концепция информирован, значит, будет действовать или менять свое поведение, это не совсем, как это сказать, не совсем то, это не недоработанная какая-то моделька была. И мы думали, а как же поиграть на этом? С одной стороны, надо сообщить, что если ты своевременно будешь регистрировать рождение, то эта услуга обойдется тебе в меньших финансовых затратах, меньших эмоциональных затратах, меньше временных затратах, потому что чем позже ты регистрируешь рождение ребенка, тем больше всевозможных бумажек тебе необходимо будет привести в учреждение, и это будет ЗАГС на районном уровне, это уже не будет Джамуат, если пропуск свыше года. А в ЗАГС ты придешь и ты принесешь с собой много, как я уже сказала, бумаг, это тебе нужно будет и в Джамуат, и в Махалю обращаться, и брать справку о том, что свидетельство о регистрации рождения ты не брал и так далее. Потому что ребенок жив, там вот эти все тебе нужно будет документы собрать. А это же время, это деньги, это нервы. И, соответственно, это гораздо большее расстояние до района. Вот, и мы думали, что же делать-то? И решили мы сыграть на сравнении, да. Все познается в сравнении, и все понимается в сравнении, да. Ну, например, если я скажу, что я заработала 5 рублей, это ни о чем не говорит, да, это хорошо, в смысле, это много, достаточно или нет. Но если сказать, что среднемесячный заработок там в этом городе, в стране или да, это 1 рубль, то на этом фоне 5 рублей, конечно же, смотрится гораздо там. Или сказать, что потребительская корзина, она стоит столько-то, тогда будет понятно, да, все познается в сравнении. И вот мы и сыграли на этих качельках. Мы в тех местах, где выше вероятность того, что будут кто-то из родителей присутствовать или кто-то из домохозяйства, мы разместили постеры. В постерах было сказано следующее: если ты своевременно регистрируешь рождение ребенка, то это обходится вот так, там столько-то документов будет, а если ты не своевременно регистрируешь, то есть мы показали это сравнение. И вы знаете, срабатывает. Я не могу сказать, что на все 100, опять-таки, да. Вот. Мы для того, чтобы понять, насколько это срабатывает, мы брали данные из учреждений здравоохранения о рождении детей и сравнивали с регистрацией рождения. Но там есть свои подводные камни, и в целом могу сказать, что сработало. В целом, да. Я просто хотел кое-что добавить к тому, что, прежде чем дополнить Гульнору, я хотел бы еще раз важный момент я упустил в начале, что почему все-таки
нас интересовало это исследование. Оно не только потому, что инновационное, как мы понимаем, имеет свою часть по этнографии и выявлению моделей поведенческих, которые, в принципе, по крайней мере, в рамках программ развития ООН, это впервые проводилось такое исследование, но тут есть вопрос с тем, что у нас есть базовое исследование, которое показало разницу между регистрацией актов гражданского состояния, которая собирается с джаматов и ЗАГСов, но и фактическое рождение, которое собирается Министерством здравоохранения. И на тот период, когда мы говорили об этом базовом исследовании, разница была 50 тысяч рождений. Разница это достаточно... Это за какой период? Это за 2016-2017 год. Да? По республике, да? По республике, да. Мы думаем, что, конечно, возможно, эта разница, она снизилась. Почему? Потому что сейчас как раз вот о чем мы говорим, о том, что именно поведенческая интервенция на уровне, если мы говорим института, на уровне ЗАГСов, оно, во-первых, важно именно укрепить взаимодействие органов ЗАГС с джаматами. Это то, что сейчас Минюст начал уже активно на это обращать внимание. Это как раз тот момент, когда мы говорим, что есть исследование, оно обычно лежит на пол, где-то пылится. Часто у нас такое есть выражение, и это тот момент, когда даже когда мы уже обобщали данные у Минюста и вместе с нашим проектом уже мы понимали, где нам надо работать, это в первую очередь улучшит взаимодействие ЗАГСов с джаматами, что происходит сейчас в настоящий момент. Второй момент, который нам показывает именно модель, которую нужно сделать, это, конечно же, клиент-ориентированность. Это, к сожалению, проблема не только в органах ЗАГС, это вообще в госуслугах эта проблема остается, но здесь мы говорим о том, что клиентоориентированность, это не только, конечно же, дать информацию в части того, что каким образом, и это не только, скажем так, встречать человека с хлебом, солью, это о том, что дать достаточно доступную информацию, потому что услуги ЗАГС, как и многие другие услуги, они имеют свою специфику, сложность. Это не только термины, это вообще сами процедуры и процессы. И нужно понимать, что доступность информации – это тоже один из тех вопросов, которые мы тоже вместе с министерством и с управлением актов гражданского состояния обсуждали. И когда мы даже говорили о том, что как же сделать так, чтобы информация была понятной, доступной, в первую очередь, например, мы говорим о том, что тот же сайт, например, управления актов гражданского состояния. Если вы обратите внимание на сайты государственных органов, они многие носят такой информационный характер, то есть в первую очередь новости, есть информация, которая важна в принципе, но она не всегда важна для граждан. Поэтому даже когда мы говорили о том, что как должен быть сайт выглядеть, к примеру, мы говорили о том, что давайте мы в первую очередь на главной странице перечислим госуслуги, потому что на самом деле новость, она не так важна для человека, который хочет понять, куда нужно ему обратиться, какие ему документы нужно подать, сколько это стоит. Поэтому мы исходили из того, что дать в первую очередь, чтобы визуально человек сразу попадал на госуслуги. Мы подумали, что открытый доступ к информации может сократить в какой-то степени ненужные посещения в джамат или в органы ЗАГС, потому что заранее понимая, какие документы, какие вопросы могут возникнуть, это поможет людям лучше подготовиться и обратиться и минимизировать посещения и другие вопросы, которые связаны с услугами. Я хотела как раз отметить о том, что сайт уже готов, и он в доступе в интернете, есть по процедурах. И ссылку на этот сайт вы можете найти в описании к подкасту. Там есть вся информация, которая необходима.
Если вы хотите знать, сколько документов нужно вашему ребенку для того, чтобы получить свидетельство о рождении до 3 месяцев, с 3 до года, с года до совершеннолетия и так далее. То есть вся информация есть на 2 языках, на русском и таджикском на сайте. Возвращаясь к нашему исследованию, вы использовали метод диагностики реальной ситуации. То есть исследователи проживали фактически в джамуатах. Домохозяйствах. А вообще речь идет о 6 джамуатах. Да? 2 было джамуата в РРП, районах республиканского подчинения. Это Алмусира, Хоти. Джамуат Хистиварс и Юва – это Сагдийская область, Хатлонская область – это Джамуат Укуляб и город Бухтар. Было 6 джамуатов, где проводилась диагностика реальной ситуации. Совершенно верно. Да, вот давайте сначала про метод, а потом мы поговорим, почему все-таки всего 6 и почему нет, например, ГБАУ исследования. Хорошо. Значит, диагностика реальной ситуации – это вообще подход. Да? И он включает в себя несколько методов исследовательских, суть которых заключается в следующем, если в общем сказать. Да? Как можно ближе стать к изучаемой ситуации и изучать ее не извне, а изнутри. Когда к нам приходит человек извне и задает вопросы, и мы знаем, что эта наша беседа, она ограничена каким-то временем, множество факторов могут повлиять на ответы этого человека. Ну, например, я устал. Иногда исследование занимает, усталость, часа, может быть. Может быть, нежелание отвечать на вопросы. Может быть, желание, почему бы и нет, понравиться. Человек, который задает вопрос. Ну, чисто такое человеческое желание. И выдать желаемое за действительное. Возможно, да. И принимая это во внимание, конечно же, безусловно, сразу хотела бы оговориться, статистические методы, которые применяются потом при анализе, они позволяют все это сглаживать, учитывать и так далее. Но тем не менее, что означает цифра, какова ситуация в целом, и вот мы начинаем жить в домохозяйствах, мы, конечно же, не становимся за этот короткий промежуток времени, за 5-7 дней, мы, конечно, не становимся частью этого сообщества. Мы не становимся невидимыми настолько, что на нас не обращают внимания. И вот, как это сказать, идеально было бы, тебя не замечают, и ты как бы в естественных условиях, как фотографы пытаются запечатлеть что-то, да, в естественности. Но ты в любом случае становясь частью сообщества, потому что ты проживаешь там, в домохозяйстве, ты используешь уникальную возможность погрузиться в эту действительность и уловить то, что невозможно уловить за час, за 2, за 3, когда ты совершаешь просто визиты, исследовательский набег. Да. Если сравнить это как документальное кино в сравнении с игровым фильмом, где распределены роли и где наработано, а в документальном фильме мы снимаем обычно так, как есть, все, вливаемся в жизнь, и люди не обращают внимания, то есть они ведут себя так естественно, и мы вот как раз в этой части понимаем, какие вопросы существуют, какие проблемы, какие барьеры могут быть. Спасибо, Зульфикор, хороший подход. Лучше, наверное, и не придумаешь, в смысле для того, чтобы визуально более ощутимо показать, в чем заключается специфика этого ДРС. ДРС, конечно, не даст цифры. Оно не скажет сколько процентов так считают или иначе, какой процент поступает так или по-другому. Но оно объяснит, почему это происходит. Да, И там были очень интересные техники, кстати, применены. Например, мы рисовали условно называемое генеалогическое дерево. Например, рисовали папа и мама.
какой год рождения у них, потом детки их, у каждого из этих деток своя семья, а какого года рождения эти детки, их пары супружеские, да, вот это, и детки, и их дети, получается, внуки по отношению к папе, маме, да, и так далее. Таким образом, например, выявилось, это уже в рамках другого исследования, выявилось, что девушки повторяют родовые интервалы своих матерей. Да, вот. Это такие визуальные штуки, которые позволяют тебе опять-таки уловить то, что невозможно уловить другими инструментами исследовательскими. В данном случае мы обратили внимание на то, что получение или не получение свидетельства о рождении – это тоже практика домохозяйства, нежели одной какой-то семьи. И это практика, которую ты несешь с собой. Да? Вот, помните, мы говорили о социализации. Да? Вот, то, кто ты есть, как ты поступаешь, как ты реагируешь, это во многом определяется твоей первичной социализацией, в какой семье ты вырос, каким образом ты научился взаимодействовать с окружающим миром, относиться к себе и так далее. Вот. А почему только 6 джамуатов? Ну, по поводу 6 джамуатов. Нужно сказать, что 3 из этих джамуатов, они были заранее определены. За полгода до этого в этих джамуатах велась информационно-образовательная кампания как раз-таки по услугам ЗАГС. И было решено посмотреть, а вот такие вещи, они влияют или не влияют. Вот. А вторые 3, они были взяты на основе анализа данных УАКС, это Управление актов гражданского состояния, по регистрации рождения в этих джамуатах. Вот, и мы взяли те джамуаты, где отмечался разрыв, низкий, разрыв между регистрацией рождения и рождением, а данные по рождению мы брали из Минздрава. Вот, и посмотрев на это все счастье, мы вот решили выбрать еще 3 джамуата и посмотреть, какова ситуация там будет. Вот таким образом и были определены 3-6 джамуатов, а под конец мы еще один контрольный подсоединили, 7 в итоге получилось. А что помимо социального, да, то есть социальной жизни, социальной, как правильно будет, социализации, да, человека влияет на то, как он получает тоже свидетельство о регистрации, да, брака, регистрации рождения и так далее. Множество факторов влияет. Например, я вам приведу пример, да, связанный с нерегистрацией. Дети с инвалидностью, их предпочитают не регистрировать. Причина не регистрировать рождение этих детей. Ну вот если ребенок с инвалидностью, то его могут скрывать. То есть как бы не регистрировать его рождение. Одна причина. Другая причина – незарегистрированный брак. Ребенок родился в незарегистрированном браке. Ну, как бы дело житейское, родился и родился. Но иногда тут могут быть несколько ситуаций. У женщины может и не быть у самой документов. И тогда для регистрации рождения ребенка ей необходимо проделать несколько шагов для получения вот этих документов, удостоверяющих личность. А это означает время, деньги. Но самое главное, ей нужно знать об этом. Другая ситуация. Семья трудящегося мигранта. Ну, мы все с вами живем здесь, в этом обществе, где четко, строго определены гендерные границы, да. И для женщины это больше приватная сфера, да. Ну, в школе мы говорим о сельской местности, да, и муж, он находится на заработках. Это и такими вопросами по регистрации и так далее, то есть то, что делается в общественной сфере, этими вещами занимается он.
Это первый момент. И второй момент, если женщина находится в составе большого домохозяйства, она жена трудящегося мигранта, а ведь вопросами воспроизводства домохозяйства, убрать, постирать, приготовить, там все остальное, занимается она. И, соответственно, у нее просто физически нету времени для того, чтобы выйти, пойти и зарегистрировать рождение ребенка. Если в этом домохозяйстве грамотный человек, взрослый, имеется в виду, ну, там, свекр или свекровь, который понимает, знает необходимость регистрации рождения ребенка, а своевременная регистрация рождения ребенка имеет свои бенефиты, то вот, как показало опять-таки исследование, в этих домохозяйствах успешная ситуация с регистрацией рождения ребенка. Если глава Махалли придает этому вопросу значение, если работник ПМСБ, это первичная медико-санитарная помощь, это вот дома здоровья, сельские центры здоровья, если медсестра уделяет этому вопросу внимание и помогает своим односельчанам, то тогда это успешные случаи регистрации рождения детей. А бедность также может являться одним из факторов, который влияет на несвоевременность регистрации рождения. Ну, в общем, есть ряд социальных ситуаций, обуславливающих наши возможности или невозможности своевременной регистрации. Я хотела поделиться одним, как сказать, советом, наверное, да. Это просто уже из общения с сотрудниками ЗАГСа. Большая проблема, если ты не зарегистрировал в браке, да, например, и супруг уехал на заработки. Установление отцовства. В этом случае, да, и там женщина рожает без мужа, потому что он на заработках, он застрял в России и так далее. Есть процедура предварительная в установлении отцовства. То есть еще до рождения ребенка супруги идут в ЗАГС, делают эту бумагу предварительного установления отцовства, и на основании нее просто дается свидетельство. Я не знала об этой процедуре на самом-таки деле. Пообщавшись с сотрудниками ЗАГСов, я узнала, что вот есть такая возможность, и если женщина в положении, а муж собирается в миграцию, лучше сделать такой документ, оказывается, заранее, и он совсем копеечный. Видите, Сибо, вы пообщались с сотрудниками ЗАГСа, да, для которых вы не посетитель, который отнимает время и так далее, а желанный гость, и они с вами поделились вот этой информацией. А вот вопрос, о котором и говорил Зульфикор, а как донести эту информацию до людей, да, чтобы она стала общедоступной, чтобы не было никаких барьеров для получения этой информации, да, это тоже вопрос. Уровень проникновения интернета в регионах еще очень слабый. И возможности, помимо того, что он слабый, люди не имеют возможности, да, иметь смартфоны, пользоваться интернетом не умеют. Ну, соответственно, как по-другому информировать их еще? Очень хорошее замечание, потому что мы с 2019 года уже внедрили полностью на уровне районов, городов, опять же, электронную систему, где сейчас все обращения регистрируются в базе данных. То есть мы говорим о том, что мы начали процесс перехода в электронный формат, именно в части регистрации актов гражданского состояния. Но мы в то же время понимаем, что существуют именно такие проблемы. Они связаны с тем, что у нас отсутствует инфраструктура, это именно в части доступа к интернету. В этой части мы сейчас вместе как раз с Министерством юстиции прорабатываем модель, которая будет реализована в ближайшее время, это мобильный ЗАГС. Это как раз тот момент, где, опять же, на уровне центрального офиса и на местах будет выезжать специальная группа, будет выявлять, документировать как раз вот эти проблемные моменты, связанные с регистрацией. Они, конечно, бывают разные, как уже Гульнор описала. Это могут быть не только социальные, которые связаны
с отсутствием одного из членов семьи, или, может быть, это связано с тем, что люди просто не хотят придавать этому значение, или они просто говорят о том, что потом это откладывается на какой-то срок, о которых я уже говорил, да, то, что пропускается срок, становится проблематичным в тот момент, что нужно собирать больше документов, это нужно выезжать. То есть это может откладываться до какого-то определенного момента. Тут как раз речь идет о том, чтобы выявлять такие случаи и оказывать помощь именно на местах. Это не только услуги, но это и повышать их осведомленность, это и юридическая помощь, и это, конечно же, сопровождать людей, у которых есть такие проблемы, в сборе документов и в оказании помощи. Это мобильный ЗАГС. Это будет в виде специального транспорта, который будет оборудован компьютером, принтером и так далее, доступом к интернету, где именно непосредственно в отдаленных местах. Общая цель исследования заключалась в определении эффективной модели, позволяющей снизить уровень нерегистрации. Такая модель выработана, найдена, определилась. В чем она заключается? Могу сказать, что да, модель такая, с одной стороны, найдена, но это не является панацеей. Сразу хотелось бы оговориться. Итак, вначале давайте про модель, а потом уже почему не является панацеей. Модель заключается в том, что на ежемесячной, на регулярной основе Министерство юстиции, как самый главный начальник для ЗАГСов, оно мониторило работу, мониторинг производился на основе данных, которые мы отправляли в Министерство юстиции, и они мониторили работу ЗАГС, а по сути дела джамуатов, да, потому что это джамуаты регистрировали рождение там. Вот, джамуату, соответственно, передавали в ЗАГС, ЗАГСы передавали в УАКС, УАКС делился с нами, в общем, вот такая схема была. И затем в Министерство юстиции писали письмо, например, спасибо вам за работу, в этом месяце было замечено, что снизился разрыв между рождением и регистрацией рождения и так далее. Либо вы должны улучшить там свои показатели, потому что разрыв не уменьшается, вот, динамика такая же и так далее. Другими словами, мы попытались привнести, наверное, другой язык во общении между руководством и подчиненными. Наиболее распространенный язык – это язык, штрафов, да, ограничений каких-то. Это тоже инструменты управления. Но поощрение, похвала, применение этого инструмента, оно позволило увидеть результаты. В принципе, на мой взгляд, неплохие, если учитывать, что эти интервенции, они были всего лишь несколько месяцев. Теперь, почему они не являются панацеей? Как уже в самом начале Зульфикор говорил в нашей беседе, джамуаты, они же не подчиняются Министерству юстиции. Это раз. Секретарь джамуата – это просто многостаночник, который выполняет множество работы. И это множество работы, но не связано только лишь с услугами ЗАГС. И за ту работу, которую он делает для ЗАГС, у него нету никакой финансовой мотивации, по сути дела, потому что те суммы, которые он получает, он относит в полном объеме и сдает в ЗАГС. Да. Потом нужно сказать, что отмечается текучка секретарей джамуатов. Работы там много, платят не очень, то есть несоразмерно. Он уходит, если с работы, то ЗАГСы, они не всегда информируются. Происходит такой временной разрыв. Да? Нету секретаря джамуата, кто будет выполнять его функции, отсюда и люди не своевременно регистрируются и так далее. Кстати, секретари джамуата, зная, что вот ведется мониторинг, они старались как можно больше времени проводить у себя в джамуате.
ЗАГС-то им говорил, что вот ведется мониторинг, уж ты не подведи нас, пожалуйста, там, давай работай и так далее. Коммуникация участилась во время мониторинга и все. То есть сам факт того, что работа ведется не в каком-то космическом пространстве, где никому дела до тебя нету, а за тобой смотрят, и тебя могут поощрить и похвалить, там все. Это позитивно влияет на отношение людей к работе. Вот. Так, а мониторинг, он будет дальше проводиться или он опять же на время проекта был? Очень хороший вопрос. Мы хотели создать какую-то устойчивую модель, которая позволила бы передать этот инструмент в руки Министерства юстиции. Я думаю, что дальше это будет продолжаться. Почему? Потому что суть заключается в сравнении, опять-таки, данных между рождением и регистрацией рождения. И вот Зульфикар, наверное, расскажет о том, что вот благодаря той системе электронной, которая существует, есть возможность отслеживать данные по регистрации рождения. Необходимо сделать привязку с рождением, да, и вот, по-моему, какие-то шаги делаются. Да? Ну, нужно сказать, что относительно модели, если можно, если позволите, я вот хотел добавить, что буквально вот мы этот вопрос уже, можно сказать, в ближайшее время реализуем. Это поощрение сотрудников ЗАГС за их активное, не только за их активную работу, но также за активное взаимодействие с джамуатами. Буквально недавно уже выявлено 15 сотрудников, это в каждой области, в Душанбе, в РРП, в 3 областях уже выявлены активные участники, которые будут поощрены самим министерством. Отлично. То есть это уже вот тот момент, о котором вы говорили, Гульнора, сейчас, да, это не только письмо и коммуникация, но это конкретно выражена уже благодарность, поощрение, в том числе и в работе с джаматами, кстати, нужно отметить, потому что последний год очень активно эта работа проводится, потому что Министерство юстиции на самом деле осознает вот этот пробел, вот эту проблему, но в то же время мы говорим, что тут отсутствуют какие-либо сейчас административные меры, потому что отсутствует иерархия власти подчинения джамаатов. Но это вопрос, который будет решаться в ближайшее время в рамках реформы вообще государственных услуг. Сколько вообще средние цифры по стране между фактическим рождением и регистрацией рождения? Разница, да? Да, разница какая? Ну, в среднем это 50 тысяч, то, о чем говорил Зульфикар. В среднем. В процентном. Мне вот 50 тысяч очень сложно представить. Вот если, например, если родилось 100 тысяч и 50 было не зарегистрировано, окей, я понимаю, половина. Ну, смотрите, если рождается примерно, ну вот в среднем, скажем, 200-250 тысяч. Это означает на 50... 20%, значит. Да, на 50 тысяч меньше будет регистрироваться, да? То есть фактически 20% из общего количества рождаемости? Я думаю, что да. Я думаю, что где-то, возможно, это 10-15%. Почему? Потому что мы уже говорили об этом, что... Ситуация сейчас, конечно, меняется. Меняется ситуация, но еще надо понимать, что не все сразу в течение 3 месяцев регистрируются, они могут зарегистрироваться в течение года. Поэтому статистика, она тоже вещь неоднозначно здесь все. Поэтому мы говорим, что примерно это 10-15%. Возможно, в каких-то случаях это будет больше, из-за того, что, опять же говорю, из-за того, что это может быть разная ситуация с регистрацией. Больше всего, согласно статистике, это около 200 тысяч в год, это по Хатлонской области. В целом это 400-450 тысяч по всем видам происходит регистрация. Самое большее это, конечно, рождение. Мы говорим 200-250 тысяч, это где-то 60%. И больше всего это по статистике у нас Хатлонская область. Это связано и со многими факторами, опять же, и с географическим численностью населения. Да. Поэтому, конечно, эта статистика, эта динамика нам также показывает, где больше всего, по каким видам
происходит регистрация. Конечно, мы также можем видеть динамику в случае с COVID, мы тоже видим, где-то идет спад, где-то идет больше потребностей. Это тоже мы учитываем, потому что мы понимаем, что в этом случае какие вопросы может больше возникать. Мы особо уделяем внимание обязательно это регистрация рождения, смерти, это брак и развод. Для нас это самые основные. Конечно, больше всего сейчас обращений, как мы тоже понимаем, это связано с переменой фамилии, имени, это тоже актуальный вид услуг. Здесь тоже есть вопросы, которые Гульнора как раз упомянула, что по некоторым вопросам нужно обращаться в другие органы, это комитет по языку, где нужно получать, скажем так, подтверждение или разрешение на использование того или имени, которое, возможно, не включен в список имен, который распространен среди органов ЗАГСа и джаматов. В следующих программах уже на таджикском языке мы будем говорить как раз-таки о том, что как зарегистрировать ребенка, получить свидетельство о рождении в течение 3 месяцев, 6 до года. Также мы будем говорить о смене фамилии, об установлении отцовства и так далее. То есть вы получите все практические советы от сотрудников органов ЗАГСа, которые расскажут, какие документы нужны, какие ситуации бывают и как их лучше обходить. И какие трудности могут возникнуть, если вы все это не сделаете своевременно. Напомню, цикл подкастов «Боедонист» нужно знать. Мы пишем при поддержке проекта программы развития ООН «Реформа системы регистрации актов гражданского состояния в Республике Таджикистан». Также я хотела сказать, что уже есть сайт управления регистрации органов ЗАГСа при Министерстве юстиции, где можно найти всю полезную информацию о документах, которые вам нужны для того, чтобы зарегистрировать ребенка, зарегистрировать брак или развод, сменить фамилию. Вся эта информация доступна на 2 языках, на русском и таджикском. И ссылка на сайт будет в описании к этому выпуску. Спасибо. До свидания.